Ірина головань вже у нас на зв'язку в студії скайпом. Доброго ранку! Доброго ранку сьогодні зв'язалися зі стилістом і консультантом для того, аби знати, як зараз у 2016-му виглядати стильно та модно. І розкажіть, наскільки важливо взагалі зараз слідкувати за тенденціями, гнатися за модою і вловлювати ось ті найостанніші новинки, які є в світі? Ну, я бы хотела сказать для начала, что сильно гнаться, по моему мнению, все же не стоит, потому что я не только стилист, я именно индивидуальный персональный консультант, и поэтому я делаю всегда акцент на, на человека, на его внутренние особенности, потом каких-то модных тенденций. Поэтому за всеми, как бы, за всеми цветами, рисунками и фактурами, все же гнаться не стоит. выбрать вибрати, что підходить именно вам. Але давайте спробуємо все-таки з'ясувати, які зараз ну, хоча б кольори в моді ось для людей, які вважають, що кольори дійсно важливі, грають роль у житті, відображаються ось на усій діяльності. То сьогодні, на сьогодні в світі, у модному світі 2016 року, які барви в моді. Угу. Да, есть все-таки некоторые особенности, в этом году, наверное, в этом сезоне будут все-таки больше в моде яркие цвета, это синий, это красный, это желтый, есть его вариации, это, например, кораллы, индиго или бургундия, которые имеют такие определенные названия, но чтобы людям было более проще, то есть есть такие вот более простые названия, да, далее это кислотные цвета, наверное, они больше понравятся молодежи, и э, всевозможные горчичные, медные э, и немного пастельных оттенков, вариации розового. Э, вот. Наверное самые частые, которые, частые сочетания, которые встречались лично мне в показах- это сочетание красного, белого и синего, а и именно красная полоса широкая, либо тонкая полоса э, голубая. Много каких-то принтів і, мабуть, немножко анімалістичних теж попадается. Скажіть, а наскільки можуть бути несподіваними поєднання кольорів? Чи можна брати абсолютно якісь, ну, на перший погляд, кардинально протилежні кольори і їх поєднувати, і це виглядатиме стильно? Так, да, можна також це делать. Я, звісно, не слишком экспериментировать. експериментувати, есть, тобто, если Лучше посмотреть какие-то новинки и тенденции, посмотреть, как это делают профессионалы, и попробовать повторить это в жизни. Да, если вы не знаете, то лучше выбирать простые варианты, однотонные, либо сочетание двух, максимум трех цветов. Насколько в тренде сейчас аксессуары? Чем лучше дополнять одежду и правильно тот подбирать цветы, чем лучше кресло uh -huh, uh -huh. Я поняла вас. Аксессуары играют очень важную роль, в принципе, всегда в жизни. Они меняются с сезона в сезон, но это, наверное, это вещь, которая может улучшить, изменить ваш даже самый простой базовый гардероб и сделать его более современным. В этом году, в этом сезоне летним очень актуальны браслеты. Браслеты широкие, большие, немножко даже иногда напоминающие кандалы. Очень популярные броши, они, начали, они Стали популярными еще зимой, но весной они также будут очень интересными и часто встречающимися у модных девушек. Поэтому если у вас дома, даже у ваших бабушек и мам завалялись где-то броши, тащите то их себе в гардероб и надевайте на любую вашу простую рубашку, жакет, и они освежат тем самым ваш образ. Очень часто встречаются у дизайнеров всевозможные бусы, которые могут быть выполнены как с каких-то камней, с металла, с, с бусин всевозможных. Поэтому все, что, все, чем можно украсить шею, также будет очень актуально в этом году. Ира, поговорила про аксессуары, про кольори. які Какие фактуры будут модные? Какие тканины найбільше так само, найчастіше встречаются у модных показах этого року. Для меня, наверное, наиболее часто встречающимся все же стало, стали очень легкие, прозрачные и нежные фактуры. То есть девушкам все-таки следует к летнему сезону подготовиться не только морально, но и физически, потому что очень много тканей, которые прозрачные, либо совсем сетка, и будет видно очень много тела, что понравится, наверное, мужской половине населения. Вот. Немножко встречается кожа, так как будет популярен стиль 90-х, поэтому кожаные косухи, рваные джинсы и, например, металлические элементы – Вот також буде зустрічатися, Ну все ж много легких літящих, струящихся тканей, які підчеркують і фігуру, і женську красоту тіла. Скажіть, а наскільки буде доцільним поєднати класику і сучасність? Чи варто віддати перевагу все-таки якомусь одному стилю? А, чому чи віддати перевагу якомусь одному стилу або класиці, або сучасності, або поєднати? Ось чи можливе поєднання таке? Uh -huh. uh, нет, все-таки не стоит забывать, что ну, современность есть современность, поэтому если вы отдаете предпочтение какому-то стилю из uh, раннего времени, это 60-е либо 90-е, которые часто встречаются, то все же ну, нужно делать акцент на то, что это uh, современность и немножечко их трансформировать. То есть это могут быть другие ткани, немножко другие оттенки, uh, и, uh, и тогда это будет смотреться свежо. То есть не стоит брать совсем полностью все из бабушкиного гардероба и переносить на себя. Ира, скажите, а вот суто по запорожцам, по жителях места, помечает, помечаете, насколько они модные, насколько у нас в городе следуют за определенными тенденциями? У нас молодежь, мне кажется, уже начала следить за модой, но это вот все равно немножечко запаздывает какие-то определенные тенденции в нашем городе. То есть все, что транслируется уже по, по миру, к нам приходит, наверное, через год-через два. То есть мы немножко отстаем в этом плане, но все же молодежь стала более интересная, более стильная. Поэтому Скажи... я, я очень этому рада. Іро, а в цьому сезоні ось саме в світовій моді чи є якісь такі тенденції, які ну, як на вас до Запоріжжя дійдуть ще абсолютно не скоро. То чого, ну, чого нам варто очікувати, але не так швидко? Ну, я думаю, вот, вот прозарачність, яка пестрила в цьому везде, мабуть, к нам вона прийде, але не зовсім не, не так. То есть, наверное, девушки будут открывать какие-то части тела, но не полностью, потому что это все-таки достаточно эпатажно и смело. Наверное, Запорожье к этому еще не готово. Все одно це буде видозмінено і трохи адаптовано на ось якісь певні наші реалії. І тоді питання в тому, чи якщо молодь стала більш модною, то чи стало частіше люди звертатися саме до особистих консультантів, відшуковувати собі імідж спеціалістів, не, не переглядати просто якісь покази і перетягувати, скажімо так, це на себе, а дійсно звертатись до спеціалістів за експертною думкою. Да, стало очень много людей сейчас обращаться, и не только девушек, а также и мужчин, потому что ну, все-таки появилось очень много всевозможных марок, всевозможных стилей и тенденций. И, наверное, люди немножечко запутались уже в этом всем, и хочется выбрать что-то для себя и выглядеть в этом уверенно, красиво, и поэтому да, стали обращаться намного чаще. То есть, даже хотя бы просто за небольшими консультациями по крою, по фактурі, по цвіту і далі, ну, як правило, вже мог делать покупки самостоятельно. До речі, ми заакцентували увагу саме на дівчатах, на жінках. Як чоловікам цього сезону виглядати модними? Mm -hmm. Ну, здесь, наверное, все-таки тоже к нам современная мода для мужчин, наверное, в Запорожье не совсем дойдет, потому что то, что показывают дизайнеры, очень, очень интересно, но, но и достаточно непривычно. То есть это костюмы в цветы. Это приталенные силуэты, это шелковые рубашки, шелковые костюмы. Это даже юбки мужские, вот. То есть, ну, это, это то, что транслируют дизайнеры, но я думаю, что наши парни все-таки выберут самое более-менее понятное для них и смогут выглядеть достойно. Очень много Свободних і просторних віщей, які дають можливість легко себе чувствувати, можливість давати пространство між тілом і одеждою. Поэтому я думаю, це то, що виберуть наші парні. Ну найбільш незвично, що ви сказали, щойно це чоловічі спідниці, що ще такого екстравагантного зараз є у світовій моді, що у нас можливо ну навіть не зрозуміють і не сприймуть. Среди модных показов, возможно, вам траплялися такие экспонаты, которые насправді дивують и шокуют. Ну это обувь, обувь с мехом наружу. Но это вот еще с зимы такие идут и называются мюли, если я не ошибаюсь. Вот, то есть это такие, как, как я их называю не. Вот, это, это, наверное, у нас это точно еще не приживется не скоро. Вот, и, и это совсем прозрачная обувь, это множество необычных аксессуаров, огромных сережек, каких-то вот нестандартных браслетов. Слишком свободна і відкрита одежда, де видно, дуже сильно видно тело. То есть, ну, и, і, і наверное, да, для мужчин та цвіти і Іро, А якщо говоримо про головні убори, капелюшки, панамки, берети, чи тяжія мода до застосування ось саме головних уборів цього сезону. Я не встречала в весенне-летнем сезоне какое-то разнообразие головных уборов. В принципе, как правило, у девушек были убраны волосы и минимум макияжа. То есть это очень-очень нюдовые тени и, возможно, яркие губы при всем этом, либо совсем очень все пастельно. Поэтому каких-то основ... каких явных головных уборов я не встречала. Це это я трошки передала, как раз за вопрос, действительно хотела узнать именно про макияж и про зачіски. Выявляется, что минимализм, ну, он, в принципе, всегда в моде. Да, он остается в моде и будет популярным еще, я думаю, в ближайшее время. Іро, вам сьогодні дуже дякуємо. Сподіваємося, що Запоріжжя насправді стане модним і якоюсь мірою саме завдяки справжнім спеціалістам і консультантам, які ну дійсно можуть порадити і підказати, як виглядати не вульгарно, не смішно, а дійсно стильно. Дякуємо вам за зв'язок. До